Добрый вечер, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». События, которые произошли в нашей стране за прошедший год, повлияли на жизнь каждого из нас. Сегодня наша беседа пойдет о том, как мы лично восприняли эти перемены. Начали действовать, что-то меняя в нашей жизни, или напротив, приняли решение ждать, смирившись с положением. Что по-настоящему важно понять, когда твоя жизнь меняется? Кто-то из классиков сказал: все мы идем к конечной цели разными дорогами. У одних тропа каменистая, у других не очень. Однако никому не удается пройти путь, не столкнувшись с трудностями перемен в нашей жизни. История, как известно, повторяется. Сейчас все чаще и чаще в памяти воскресают истории иммигрантов 1917 года. Одна из историй о судьбе русской эскадры особенно сейчас стала близка и понятна. В то время, спасаясь от гражданской войны, на военных и гражданских кораблях было эвакуировано 150 тысяч изгнанников. Они отплывали в Тунис, где дала им пристанище союзная Франция. Все, находящиеся на кораблях, пребывали в полной уверенности, что уплывают на время, пока в стране не утихнет гражданская война. Судьбы в чужой стране сложились по-разному. Одни беженцы вскоре смирились со страшной потерей Родины, сошли на берег и стали строить свою жизнь заново. Находили себе занятия, рожали детей, устраивали новые жилища. Иные провели много времени, даже лет, на корабле, категорически отказываясь принять новую страну, которая приютила их. Они отдавали детей в школы, организованные на кораблях, читали только прессу, издаваемую на борту, и общались только со своими земляками. Много было упущено времени на ожидание того, что так сильно держало их в прошлом. Но в итоге, когда корабли окончательно вышли из строя, им все равно пришлось сойти на берег и принять в свою жизнь неизменные перемены. Только время было упущено, жизнь была положена на ожидание. Иногда очень важно просто воспринимать в полной мере любые события и переживания, входящие в вашу жизнь. Не ждать, не оглядываться на прошлое, а жить настоящим днем, смело принимая перемены в своей жизни. Пусть мир и любовь наполняют сегодня ваши сердца.